Здравствуй, мой друг. Очень хорошо, что ты пришел. Проходи сюда, поближе к камину. Найди мягкие подушки. Располагайся поудобнее. Расслабься и слушай. Сегодня мы читаем рассказ Константина Станюковича Максим. Только что пробил колокол. Было 6 часов прелестного тропического утра на Атлантическом океане. По бирюзовому небосклону бесконечно высокому и прозрачно нежному, местами подернутыми, словно белоснежным кружевом, маленькими перистыми облачками, быстро поднимается золотистый шар солнца, жгучий и ослепительный, заливая радостным блеском водяную холмистую поверхность океана. Голубые рамки далекого горизонта ограничивают его беспредельную даль. Как-то торжественно, безмолвно кругом. Только могучие светло-синие волны, сверкая на солнце своими серебристыми верхушками и нагоняя одна на другую, плавно переливаются с тем ласковым, почти нежным ропотом, который точно нашептывает, что в этих широтах, под тропиками, вековечный старик-океан всегда находится в добром расположении духа. Бережно, словно заботливый нежный пестун, несет он на своей исполинской груди плывущие корабли и не угрожая морякам бурями и ураганами. Пусто вокруг. Не видно сегодня ни одного белеющего паруса, не видно ни одного дымка на горизонте. Большая океанская дорога широка. Изредка блеснет на солнце серебристой чешуею летучая рыбка, покажет черную спину играющий кит и шумно выпустит фонтан воды. Высоко прореет в воздухе темный фрегат или белоснежный альбатрос. Пронесется над водой маленькая серая петрель, направляясь к далеким берегам Африки или Америки. И снова пусто. Снова ракочущий океан, солнце до неба, светлый, ласковый, нежный. Слегка покачиваясь на океанской зыби, русский военный паровой клиппер «Забияка» быстро идет к югу, ударяясь все дальше, дальше и дальше от севера, мрачного, угрюмого и все-таки близкого и дорогого севера. Небольшой, весь черный, стройный и красивый, со своими 3 чуть-чуть поддавшимися назад высокими мачтами, сверху донизу покрытыми парусами, Забияка с попутным и ровным, вечно дующим в одном и том же направлении северо-восточным посадом бежит себе миль по 7-8 в час, слегка накренившись своим подветренным бортом. Легко и грациозно поднимается Забияка с волны на волну, с тихим шумом рассекает их своим острым водорезом, вокруг которого пенится вода и рассыпается алмазную пылью. Волны ласково лижут
рабочих рубахах с широкими откидными синими воротами, открывающими жилистые загорелые шеи матросов, босые, засученными до колен штанами, моют, скребут и чистят палубу, борты, пушки и медь. Словом, убираются в пиявку с той щепетильной внимательностью, какой отличаются моряки при уборке своего судна, где всюду, от верхушек мачт до трюма, должна быть умопомрачительная чистота, и где все, доступное кирпичу, сухонке, белилам, должно блестеть и сверкать. Матросы усердно работали и весело посмеивались, когда горластый боцман Матвеич, старый служака с типичным боцманским лицом старого времени, красным и от загара, и от береговых кутежей, с выкоченными серыми глазами, чумея, как говорили матросы во время убирки, выпаливал какую-нибудь уж очень затейливую ругательную импровизацию, поражавшую даже привычное ухо русского матроса. Делал Матвеич это не столько для поощрения, сколько, как он выражался, для порядка. Никто за это не сердился на Матвеича. Все знают, что Матвеич добрый, справедливый человек, кляуз не заводит и не злоупотребляет своим положением. Все давно привыкли к тому, что он не мог произнести 3 слов без ругани, и порой восхищаются его бесконечными вариациями. В этом отношении он был виртуоз. Время от времени матросы бегали на бак к катке с водой и к ящику, где тлел фитиль, чтобы наскоро выкурить трубочку острой махорки и перекинуться словом. Затем снова принимались чистить и оттирать медь, наводить глянец на пушки и мыть борты. И особенно старательно, когда приближалась высокая худощавая фигура старшего офицера, с раннего утра носившая по всему клиперу, заглядывая то туда, то сюда. Вахтенный офицер, молодой блондин, стоявший вахту с 4 до 8 часов, уже давно разогнал дрему первого получаса вахты. Весь в белом, с расстегнутой ночной сорочкой, он ходит зад и вперед по мостику и, вдыхая полной грудью свежий воздух утра, еще не накаленный жгучим солнцем. Нежный ветер приятно ласкает затылок молодого лейтенанта, когда он останавливается, чтобы взглянуть на компас, по румбу ли правят рулевые, или на паруса, хорошо ли они стоят, или на горизонт, нет ли где шквалистого облачка. Но все хорошо, и лейтенанту почти нечего делать на вахте в благодатных тропиках. И он снова ходит зад и вперед и слишком рано мечтает о том времени, когда вахта кончится, и он выпьет стакан другой чая со свежими горячими булками, которые так мастерски печет офицерский кок, если только водку, которую он требует для поднятия теста, не вольет в себя. Вдруг на палубе пронесся неестественно громкий и тревожный окрик часового, который, сидя на носу судна, смотрел вперед. «Человек в море!» Матросы кинули мгновенно работы, и удивленные и взволнованные бросились на бак и устремили глаза на океан. Вот и закончился наш сегодняшний вечер, дорогой мой друг. До свидания. До следующей встречи.